Вначале была капля молока, затем появился Творец, и Творец создал камень, затем камень создал железо, а железо создало огонь, а огонь создал воду, а вода создала воздух. Затем Творец спустился во второй раз, и, собрав эти пять элементов, он создал человека. Но человек был горд, и тогда Творец создал слепоту, и слепота одолела человека. Но когда слепота слишком возгордилась, Творец создал сон, и сон одолел слепоту. Но когда сон слишком возгордился, Творец создал скуку, и скука одолела сон. Но когда скука слишком возгордилась, Творец создал смерть, и смерть одолела скуку. Но когда смерть слишком возгордилась, Творец снизошел в третий раз, как вечный дух вселенского многообразия, и он преодолел смерть. Каждый остров, где все возможные чувства жили вместе. Счастье, печаль, знания и все прочие, в том числе и любовь. Однажды чувства предупредили, что остров затонет. Они все подготовили корабли и уплыли. Одна любовь осталась. Любовь хотела оставаться до последнего. Но когда уже остров был на грани полного затопления, она решила воззвать себе помощь. Мимо проплывало богатство. Роскошной каравелле. И любовь возвалась к нему. «Богатство, можешь ли ты помочь мне?» «Нет, увы», — ответила богатство. «Ведь очень много золота и серебра на моем корабле, и у меня нет места для тебя». Любовь тогда решила попросить у гордости, которая тоже проплывала на шикарном крейсере. «Гордость, прошу тебя, помоги!» «Не могу ничем тебе помочь, любовь», — ответила гордость. «Ты вся промокла и намочишь мой корабль». Так как печаль еще не отплыла далеко, любовь ей крикнула. «Печаль, пожалуйста, возьми меня с собой». «Ах, любовь», — ответила печаль, — «я так расстроена, что мне нужно побыть одной». Счастье тоже неподалеку проплывало, но оно на радостях криков любви не заметило. И вдруг послышался голос. «Любовь, пойдем. Я возьму тебя с собой». Это говорил старик. Любовь была очень счастлива и благодарна, но забыла спросить его имя. Когда они достигли берега, старик ушел. Поняв, как сильно она ему обязана, любовь спросила у знания. «Но кто же мне помог?» «Это было время», — ответила знание. «А почему время решило помочь мне?» — поинтересовалась любовь. Знание улыбнулось и ответил: «Только время знает, как важна любовь в жизни».